Я была права. Тебе можно доверять. Пошли найдем твоего клиента. Хочу, чтобы все закончилось. Город стал совсем другим. Или я другая. Майло, когда-нибудь... Ладно, неважно. Когда мы работали вместе раньше, ну, до всего этого, я сказала, пусть тайны останутся тайнами. Но я хочу спросить, когда-нибудь будет легче? Без сложности? Без битого стекла и стрельбы. Без битого стекла и стрельбы. Нет. Думаю, нет. Лучше тебе не знать. Это покупатель? Я не называл его покупателем. Что тут творится, Гало? Ты работал на обе стороны. Не на обе. На свою. Просто сделал две ставки. Кейс. Ты сделал все, что мог. Просто еще одна провальная операция ЦРУ. Ты? Слаполисия? Это Майло. Я уже нет. Я обеспечил себе пенсию. Ничего не знаю. Где мои деньги? Получишь, что заслужила. Будь паинькой. Подожди в машине. Выбирай, идти со мной или умереть с ним. Ты понимаешь, что из-за этого могут умереть тысячи? Поэтому я выкачу от души. В мире полно покупателей. Где планы? Их здесь нет. Это тебя. Побочный эффект. Иди возьми его. Я догоню. Привет, Майло. Прошу прощения, что отвлекаю. Уверен, что наемные работники держат тебя в тонусе. По гарнитуре я говорю или нет? Ты же знаешь, как опасно не смотреть на дорогу. Итак, что дальше? Играем свои обычные роли. Кто ты? Герой с квадратным подбородком. Цель оправдывает средства. И держаться до бесславного конца. Несмотря на последствия. Несмотря на потери. Так это то, кто ты есть, Майло. Чужое имя. Краденая машина. Мертвые друзья. Ты этот герой. Один посреди горящего города, так благородно спасенного тобой.
поздравляю. С лица земли. Это жизнь, от которой я ухожу, Майло. Я с радостью бросаю тех, в чьей жизни нет ничего, кроме мирового господства и безжалостного уничтожения соперников, чей облик целиком определяют алчность, просчитанная истерия, генерируемая послушной свободной прессой и манипуляцией на выборах. Тебе нравится работать на таких людей? Ну и дурак. Я не позволю тебе остановить меня во имя моих бывших работодателей. Это было бы просто стыдно. Бери вертолет.
иного порядка. Калигулы нейронов с наслаждением взирающих на пылающие города. Лишь бы массы молчали, а богатые богатели. Я был на их стороне, но устал от хлеба и зрелищ. Я либо покину арену красиво, либо моя кровь прольется на ее равнодушный песок. Итак, никаких угроз. Выбор за тобой. Уходи или рвись дальше. В любом случае, прощай, Майло Беринг. Так, Майло, ты сделал все, что мог. Я бы рад сказать тебе, что не считаю это своей победой. Что я спасся, потому что мне повезло, а не потому, что я сильней. Но мне не просто повезло. Я победил. Я нашла это под сиденьем. Это твое? Да. Полно покупателей. Могла взять от души. Я знаю, но ты не стала. Я должен идти. Я так и думала. Часть работы, да? Твои... люди будут меня искать? Нет, этим я займусь. Дальше думай сама. До свидания, Луми. Может, в следующий раз будет проще. Это Майло. Сделано. Груз у тебя? У меня. А что с Галло? Мертв. Девушка тоже. Чисто сработано. Тут новая тема намечается. Ты нужен нам тут, в Лэнгли. Путь будет долгий. Spaces, you embrace us, weakens when our races. If the chase is gonna take.
Radio America. Uncork your heart and take a big ol'